А сейчас я прочитаю одно стихотворение тоже вот из новой книжечки, которая вышла только-только в моем родном городе, в Рыбинске, на Верхнем Волге. Когда их отнесло к фарватеру, за барки с блестной межой, погиб мой однокашник с батью, подшедший в темноте боржой. Ну вот тебе и порыбачили, а утонувших не отпетых, под мохой земляки судачили тогда у волжских парапетов. Припоминая духовитую с послевоенной юшкой миску, жизнь склеенную и разбитую, хотел бы я теперь в открытую подать за их поминку записку. Но как их звали, поздно спрашивать, тех, кто их помнил, не осталось, а сам забыл, и сам за старшего, и небо к ночи разметалось.